Представьте себе на мгновение, что прямо в этот самый момент где-то в мире есть мужчина, полностью захваченный вашим образом. Он словно одержим вами, его мысли постоянно возвращаются к вам, а ваше присутствие в его жизни оставляет неизгладимый след. Ваш образ не отпускает его ни на миг, словно таинственная магия, которая приковывает его внимание и не позволяет ему сосредоточиться ни на чем другом. Его внутренний мир наполняется ощущением, будто в его голове звучит навязчивая мелодия, которая играет только для него. Это ваш смех, ваше имя, которое стало для него особым паролем, ключом к его подсознанию. Он повторяет его в голове десятки раз за день, словно заклинание, которое раскрывает ему тайны его собственных чувств. Этот человек может быть мастером маскировки, человек, умеющий скрывать свои эмоции за непроницаемым покровом, настоящим чемпионом по покерфейсу. Он умеет держать лицо, не выдавая ни малейших признаков своих истинных переживаний. Но несмотря на все его усилия, его тело, этот непредсказуемый и честный предатель, давно уже выдал все его секреты. Его физиология, жесты и мимика свидетельствуют о том, что он влюблен до безумия, хотя он сам этого может и не осознавать. И вы, возможно, даже не догадываетесь о таком его состоянии. Почему так происходит? Потому что с самого раннего детства в нас заложены определенные убеждения и стереотипы. Нас убеждают, что о любви и отношениях нужно говорить громко, что это пышные речи, обещания, громкие заявления и яркие проявления чувств. И именно поэтому многие женщины ищут внешних признаков, пытаются понять чувства мужчины через слова и обещания. Однако истинное мужское влечение – это гораздо более тонкий и таинственный шифр, который не поддается простому расшифрованию. Этот шифр тихий, скрытый, он не кричит и не показывает своих истинных намерений. Поэтому большинство женщин, примерно 97%, так и не могут понять, что происходит на самом деле. То, что вы сейчас услышите, не просто перевернет ваше представление о мужчинах, оно даст вам ключ к их внутреннему миру. Этот ключ универсальный, он поможет вам открыть самые сокровенные уголки их душ и понять истинные мотивы их поведения. Это не требует гаданий или долгих размышлений, не предполагает сложных психологических анализов или бесконечных наблюдений. Мы прибегнем к мощным идеям, к тем, что были разработаны великим и невероятно проницательным психологом Карлом Юнгом. Именно он доказал, что когда мужчина по-настоящему влюблен, его бессознательное выходит из-под контроля, и тогда начинают проявляться сигналы, которые невозможно подделать или скрыть. В отличие от женской психологии, которая зачастую заставляет нас анализировать каждое слово, каждую мелочь, пытаясь найти скрытый смысл и подтекст, мужская психика все иначе. Она кричит, и не шепотом, а оглушительно, о своих чувствах через язык тела. Этот язык не тихий шепот, а мощный рев, который нужно научиться слышать и интерпретировать. Именно поэтому мы отправляемся в самое сердце психологии любви, чтобы понять, как распознать эти сигналы. В качестве проводника в этом путешествии выступят мудрые идеи и концепции, которые были разработаны Карлом Юнгом и его учением о архетипах и внутренней динамике отношений. Но перед тем, как начать наше погружение, важно понять, кто же сегодня с нами на этом пути. Если вы пришли сюда, чтобы расшифровать таинственные сигналы, которые посылает мужчина, напишите об этом в комментариях. А если вы представительница прекрасного пола, которая хочет заглянуть в собственное подсознание и понять, что происходит внутри вас и вашего партнера, тоже поделитесь этим. Посмотрим, кто сегодня в нашей аудитории преобладает. Ищущие ответ или исследователи глубинных механизмов. И, конечно, не забудьте выразить благодарность за наш труд. Ведь мы делаем все для вас, стараемся и делимся самыми ценными знаниями. Ведь в основе всей этой загадки лежит безмолвный шифр мужского сердца. Трагедия современных отношений состоит в том, что мы ищем подтверждение, его бессознательное умело берет штурвал и транслирует скрытые знаки и сигналы симпатии, которые могут распознать лишь те, кто умеет читать язык кота. Как однажды сказал мудрый мастер, встреча двух личностей подобна контакту двух химических веществ. Если между ними возникает хоть малейшая реакция, то изменяются оба участника этого взаимодействия. В результате, когда мужчина скрывает свои истинные чувства,
Он похож на котел с плотно закрытой крышкой, из-под которой все равно рано или поздно просочится пар. Этот пар невидимый, но ощутимый, и именно его нужно уметь заметить, пока остальные просто смотрят на закрытую крышку. Мужчина может говорить сдержанно, иногда даже тихо, но его поступки, действия и жесты будут кричать о чувствах куда громче любых слов, наподобие уличного глашатая, который не скрывает своих эмоций. Представьте себе такую ситуацию. Один мужчина исчезает при первой же трудности, оставляя вас в водовороте сомнений и неопределенности. Он словно исчезает за горизонтом, словно растворяется в воздухе, не оставляя после себя ничего, кроме вопросов. В то же время другой, напротив, в кризисные моменты проявляет себя гораздо ярче и настоящим, становясь почти физически ощутимым. Его присутствие ощущается так явно, что создается ощущение, будто его тело и душа слились воедино. И даже самые тонкие нюансы его поведения говорят о его искренних чувствах. Один мужчина может быть заинтересован лишь в яркой вспышке, в мгновенном удовольствии, в кратковременной игре, которая быстро затухает. Другой же, наоборот, уже подсознательно видит вас в своем будущем, в его мыслях и планах. Ваш образ сплетается с его мечтами и намерениями, словно невидимая нить связывает их воедино. Разница между этими двумя типами мужчин огромна, и она определяется не словами, а именно теми неконтролируемыми и подсознательными сигналами, которые они посылают. Эта разница подобна разнице между дешевой бижутерией, которая блестит лишь на свету, и настоящим бриллиантом, который сияет изнутри даже в самой темной ночи. Понимание этого особого языка, языка невербальных сигналов, дает человеку колоссальное преимущество. В результате вы перестаете быть жертвой обстоятельств, чужих игр и манипуляций, а становитесь хозяйкой собственной судьбы. Вы получаете возможность видеть за словами и обещаниями истинные намерения и чувства, скрытые за фасадом внешней вежливости или холодной сдержанности. Почему же он молчит? Что скрывает его молчание? Почему мужчина, казалось бы, готовый на все ради вас, свернуть горы, достать луну с неба, так трудно выдавливает из себя хотя бы 3 заветных слова, будто сдает кровь без анестезии? Ответ кроется в глубочайших слоях его психики, формировавшихся с самых ранних лет. В нас с детства закладываются программные установки, которые потом становятся непреодолимым барьером. Мальчикам с малых лет внушают, что мужчины не плачут, что нельзя показывать слабость, что быть сильным значит быть безэмоциональным и непреклонным. Эти многолетние ноши, эти навязанные стереотипы приводят к тому, что к взрослому возрасту многие мужчины оказываются без необходимого инструмента для искреннего выражения своих глубочайших чувств. Они могут часами разглаголить о работе, политике, новых моделях автомобилей или спортивных соревнованиях. Но как только речь заходит о любви, их словарный запас резко сокращается до размеров грецкого ореха, а язык превращается в неповоротливый кусок мяса, не способный выразить искреннюю эмоциональную глубину. Однако, как мы уже выяснили, тело человека – самый честный и неподдельный собеседник. Он никогда не лжет сам по себе. В этом проявляется не только психология, но и чистая биохимия. Когда мужчина по-настоящему влюблен, его мозг превращается в настоящую химическую лабораторию, которая работает без перерывов и выходных, запуская в работу целую команду нейромедиаторов. В первую очередь в дело вступает ДОФ. Это не простая игра рыцарства, какая часто изображается в комиксах или фантастических историях. Это проявление глубокой, скрытой в биологической природе человеческой сущности, которая живет внутри каждого из нас. Именно поэтому, когда 2 человека оказываются рядом, начинают происходить удивительные, порой почти мистические явления, которые великий психолог Карл Юнг называл синхроничностью. Явлением, при котором совпадения приобретают особое значение и кажутся наполненными магией. Эти совпадения, казалось бы, случайные и незначительные, на деле являются своеобразными маркерами глубоких бессознательных связей между людьми, которые не всегда очевидны на уровне сознания. Например, когда вы внезапно получаете звонок именно в тот момент, когда подумали о нем, или вдруг обнаруживаете, что у вас совпадают мечты, интересы или даже травмы из прошлого. Все это признаки того, как бессознательное помогает нам чувствовать
и реагировать на тонкие сигналы другого человека. Каждая такая ситуация — это словно нить, связывающая вас с этим человеком, создающая ощущение, будто ваши жизни начинают идти в унисон. Параллельно звучит ощущение, что эти совпадения не просто случайность, а проявление какой-то внутренней связи, которую рационально объяснить сложно. Все это не магия и не мистические явления, а результат работы нашего бессознательного, которое улавливает и интерпретирует сигналы другого человека. В этом смысле наши внутренние процессы словно настроены на гармонию, словно два идеально сочетающихся музыкальных инструмента, играющих в унисон, создавая единую гармоничную мелодию. Карл Юнг предположил, что в каждом мужчине живет внутренний архетип, так называемая анима, образ внутренней женщины, которая воплощает идеал и источник гармонии. Когда мужчина встречает женщину, которая резонирует с его внутренним образом, с его анимой, происходит внутренний щелчок, мгновенное узнавание, словно он узнал часть себя, давно потерянную или недостающую. Это ощущение завершенности, ощущение, что он нашел недостающий элемент своего внутреннего мира, который помогает ему чувствовать себя целым и гармоничным. Это чувство настолько глубокое, что любые слова окажутся недостаточными для его описания. Оно словно выходит за рамки слов, проникая в самую глубину его души, раскрывая внутреннюю гармонию и ощущение полноты. Как говорил сам Юнг, пока человек не сделает бессознательное частью сознания, оно будет управлять его судьбой, словно невидимый режиссер, ведущий его по жизни. Поэтому важно понять и осознать свои внутренние процессы, чтобы взять под контроль свою судьбу, чтобы сделать сознательным то, что раньше было скрыто. В этом и заключается ключ к внутренней свободе и осознанности. Превращение бессознательного в ресурс, а не в источник страха или непонимания. Итак, мы уже разобрали, почему мужчина ведет себя именно так, а не иначе. Мы заглянули в его внутренний мир, проникли в теоретические основы, в его голову, наполненную мыслями Юнга, и в кровь, насыщенную дофамином, веществом, вызывающим чувство восторга и увлеченности. Но все эти теоретические знания — лишь первая часть пути. Без практических шагов они остаются всего лишь красивой литературой, мертвыми словами. И если вам казалось, что вы уже поняли все глубоко и всесторонне, то подготовьтесь. Дальше будет еще интереснее. В следующей части мы перейдем от рассуждений о причинах к конкретным действиям, к тому, что можно заметить и понять в реальной жизни. Мы разберем на атомы 8 безошибочных признаков, конкретных поступков и сигналов, которые полностью выдают влюбленного в мужчине человека. Это уже не будет философией или абстрактными размышлениями, а практическим руководством, которое можно использовать в реальных ситуациях. Можно сказать, что это своего рода шпионская инструкция, позволяющая понять истинные чувства мужчины без слов и намеков. Готовы к настоящему разоблачению? Я выступаю в роли заклинателя, человека, умеющего распутать тайны влюбленного мужчины, прочитать его мысли и чувства буквально по его поведению. Итак, мы завершили с теоретической частью. Настало время перейти к практическому, к самой сути. Настало это ощущение, которое трудно подделать или имитировать, словно уникальный внутренний отклик, возникающий только в определенных обстоятельствах и в присутствии именно этого человека. Такой рефлекс проявляется в том, что он будет поддерживать зрительный контакт с вами гораздо дольше обычного, словно вся его душа пытается запомнить каждую мельчайшую деталь, каждую родинку, каждую искорку, мерцающую в ваших глазах. И что особенно важно, самый точный показатель того, что он действительно наблюдает за вами, это его взгляд в те моменты, когда он думает, что вы не замечаете этого. В такие мгновения он не пялится бездумно, он созерцает вас, он сосредоточен, он внимательно наблюдает, как вы смеетесь, как общаетесь с окружающими, как поправляете волосы или делаете небольшие жесты. В этот самый момент для него не существует никого и ничего вокруг, кроме вас. Этот взгляд наполнен восхищением и тихой нежностью. Он говорит больше любых слов, выражая внутренние чувства, которые зачастую невозможно выразить словами. Он способен передать то, что за тысячи признаний и слов не всегда удается объяснить. Следующий важный признак – это его отношение к времени и пространству. Когда мужчина по-настоящему увлечен вами,
Он бессознательно реорганизует свою жизнь, чтобы втиснуть вас в свои планы и приоритеты. Это не жертва или уступка, а естественная инстинктивная потребность, вызванная глубокой внутренней тягой к вам. Он не станет кормить вас пустыми обещаниями или говорить, что у него слишком много дел и он очень занят. Запомните, мужчина, который постоянно занят и при этом не находит времени для вас, по сути занят не вами, а чем угодно – работой, делами, отвлеченными мыслями. Влюбленный же мужчина – это тот, кто не боится менять свои расписания, перестраивать планы и приоритеты ради того, чтобы провести с вами больше времени. Он не пропадет на несколько дней без объяснения причин, заставляя вас гадать и играть в угадайку. Его присутствие в вашей жизни становится постоянным и стабильным. Более того, очень показательным является и то, как он управляет своим физическим пространством. Его тело, словно магнит, всегда указывает на вас. В обществе он будет держать ноги и тело в сторону вашего направления, даже если ведет беседу с кем-то другим. Если он подходит к вам или хочет что-то передать, он обязательно найдет повод сократить дистанцию, присесть чуть ближе или даже случайно коснуться вас. Например, убрать с вашего плеча невидимую пылинку. Это не проявление пошлых намерений или навязчивого поведения, а внутреннее, подсознательное стремление быть ближе, быть в вашем поле, в вашей ауре. Его тело словно подчиняется внутреннему приказу раньше, чем он сам успевает его сформулировать мысленно. Третий знак – это, пожалуй, один из самых трогательных и проникновенных. Это избирательная память. Наше бессознательное – это гениальный фильтр, который отсеивает примерно 99% информации, как ненужный мусор, и сохраняет только то, что кажется ему эмоционально значимым. У влюбленного мужчины эта память приобретает особую остроту. Она становится почти фотографической. Он помнит мельчайшие детали, связанные с вами. Он запомнит ту глупую историю о вашем хомячке из детства, которую вы рассказали мельком. Он запомнит, какой кофе вы предпочитаете и что у вас аллергия на лилии. Он заметит, если вы сменили оттенок помады или сделали новую прическу. Даже если вы сами считаете эти изменения незначительными. И все это не потому, что он сознательно старается вас впечатлить или проявляет навязчивое любопытство. Нет. Его мозг автоматически фиксирует эти мелочи, как студент, вызубривающий материал перед экзаменом. Все происходит само по себе, без усилий, потому что вы для него нечто очень важное, приоритетное. Информация о вас автоматически маркируется в его подсознании как чрезвычайно ценная и важная. Как говорил Карл Юнг, это и есть психическое присутствие, когда человек занимает особое место в наших мыслях и чувствах. Если мужчина помнит такие мелочи, о которых даже ваши подруги порой забывают, это значит, что вы уже давно заняли у него особ. Когда мужчина начинает открываться вам, делясь своими глубочайшими страхами, сомнениями, мечтами и даже пережитыми неудачами прошлого, он совершает очень редкий и ценнейший поступок. Такой поступок свидетельствует о его желании снять с себя внутреннюю броню, хоть и временно, и показать вам свою истинную сущность. Это не означает, что он будет постоянно жаловаться или ныть. Вовсе нет. Этот акт не связан с проявлением слабости, а скорее с проявлением высокого уровня доверия и искренности. Уязвимость может проявляться не только в крупных признаниях, но и в мельчайших деталях повседневной жизни. Он может рассказать о сложном проекте, который сейчас реализует на работе, поделиться мечтой, о которой никому до этого не говорил, или признаться в собственных недостатках и слабостях. По сути, он словно говорит вам без слов: «Я доверяю тебе настолько, что готов открыть свою душу, показать ту часть себя, которую обычно скрываю от всего мира». Такой акт раскрытия внутреннего «я» психологи иногда называют раскрытием тени. Тень – это те черты личности, которые человек считает неприемлемыми или стыдными и скрывает их от окружающих. Позволить кому-то увидеть свое темное, скрытое «я» – это высшая форма эмоциональной близости. Если мужчина делает это, он не просто проявляет чувства. Он видит в вас своего настоящего союзника, человека, с которым можно быть максимально искренним и открытым. Мы уже разобрали половину ключевых признаков, которые свидетельствуют о его искренних намерениях. Эти признаки – фундаментальные, базовые сигналы, которые помогают понять его истинные отношения.
Если вас уже заинтриговали такие проявления, то будьте готовы. Впереди вас ждут более глубокие и тонкие знаки. Они касаются не только внутреннего мира мужчины, но и того, как он начинает менять окружающую его реальность, чтобы вы стали частью его жизни навсегда. Эти признаки позволяют проследить, как он вкладывается в ваше совместное будущее, и здесь становится особенно ясно, насколько он искренен. Перейдем к следующему важному аспекту – его социальной жизни и тому, как он показывает вам свою принадлежность к ее частям. Множество мужчин, если они просто играют или не уверены в своих чувствах, стараются держать вас отдельно от своего окружения. Они предпочитают встречаться с вами наедине, чтобы не раскрывать свою полноценную жизнь. А о его друзьях и семье вы можете лишь догадываться или слышать от других. В таком случае его окружением это будто мифические персонажи, о которых он не хочет рассказывать или показывать. В отличие от этого, настоящий искренне вовлеченный мужчина стремится сделать все наоборот. Он инстинктивно хочет включить вас во все сферы своей жизни, показать, что он не намерен скрывать вас или держать на расстоянии. Он знакомит вас со своими близкими друзьями неформально и формально, а с гордостью словно представляет вам бесценное сокровище, которое он давно хочет разделить. Он рассказывает о вас своей семье, включает в важные события, такие как день рождения мамы или вылазки на природу с друзьями. Он не скрывает вашего существования, а напротив хочет, чтобы весь его мир узнал о вас, чтобы вы стали частью его привычной жизни. Такой поступок – бессознательный знак того, что он видит в вас не временный эпизод, а важную и постоянную часть своей идентичности. Следующий признак, на который стоит обратить внимание, это его отношение к будущему. И тут речь вовсе не о том, чтобы он уже на втором свидании начинал обсуждать имена будущих детей или свадьбу. Это скорее показатель того, как естественно и непринужденно он включает вас в свои долгосрочные планы. Он может говорить о поездке, которая запланирована на через 6 месяцев, и при этом само собой разумеется, что вы поедете вместе. Он обсуждает концерты любимых групп, которые пройдут через год, и спрашивает, пойдете ли вы с ним. Он использует такие выражения, как «когда мы поедем», и делает все так, будто это естественная часть его жизни. Он не навязывает свои идеи и не давит. Все происходит настолько органично, что кажется, будто он уже не представляет свою жизнь без вас. Его мысли о будущем включают вас как неотъемлемую часть. И это очевидно для любого наблю. Когда в его поведении появляется устойчивость, это говорит о том, что его внутреннее сознание уже достигло определенного уровня взаимопонимания с вами. И ваши жизненные пути, несмотря на временные различия, начали параллельно развиваться и сосуществовать в одном направлении. Этот аспект, заключенный в 7-м знаке, считается одним из самых древних и инстинктивных. Он проявляется в глубине мужской психики, как врожденное желание защищать и оберегать. Однако важно помнить, что его защитные инстинкты не следует путать с проявлениями токсичной ревности, навязчивым контролем или собственническим поведением. В данном случае речь идет о подлинной искренней заботе, которая выражается как в физических действиях, так и в эмоциональной поддержке. Это поведение глубоко укоренено в бессознательном мужского сознания. Психолог Юнг называл подобное состояние комплексом хранителя, ведь он проявляется через множество мелочей, часто незаметных на первый взгляд. Мужчина, обладающий этим инстинктом, интуитивно выберет сторону тротуара, которая находится ближе к проезжей части, чтобы защитить вас от возможной опасности. Он обязательно предложит вам свою куртку или плащ, если станет прохладно, не потому, что хочет произвести впечатление, а потому, что ему физически и эмоционально неприятно видеть, как вам холодно или плохо. Он будет проявлять искреннюю тревогу, если заметит изменения в вашем настроении или поведении, и сделает все возможное, чтобы помочь вам справиться с трудностями. Его забота не основана на желании похвастаться или продемонстрировать свою силу, а является естественной реакцией на то, насколько дорого он считает ваше благополучие. Он замечает даже те малейшие признаки вашего внутреннего состояния, зачастую еще до того, как вы сами успеете это понять или озвучить. Это не роль спасателя, это не ментальная позиция, а скорее инстинктивная реакция, которая говорит о том, что вы для него нечто очень ценное, что необходимо оберегать и хранить. Внутри его подсознания прошли уже 7 ступеней, или так называемых врат,
которые позволяют ему лучше понять вас. Вы научились читать его взгляд, замечать жесты и даже запоминать его реакции. Все это позволяет вам лучше чувствовать его внутренний мир. Однако стоит помнить, что все это может оставаться лишь яркими вспышками, если не пройдет испытание временем и не подтвердится в течение долгого периода. Именно восьмой знак, о котором мы сейчас поговорим, становится решающим. Он отделяет мимолетное увлечение от настоящей преданности. Он служит своего рода лакмусовой бумажкой, которая показывает, действительно ли чувство мужчины – это настоящее золото, или же это лишь позолото, притворство. Если вы дочитали до этого момента и готовы к финальному откровению, достаточно просто оставить знак «плюс» в комментариях. Это займет всего секунду, и мы сразу поймем, что вы с нами и готовы продолжать путь к пониманию. Самый важный и, пожалуй, самый разоблачающий знак – это последовательность во времени. Всякое поведение, даже самое искреннее, можно подделать или имитировать в течение короткого промежутка времени. Мужчина способен демонстрировать интерес, внимание и заботу на протяжении нескольких недель или даже месяцев, особенно в начальный период, когда бушуют гормоны, создавая иллюзию страстной любви. Но если за этим не стоит настоящая эмоциональная связь, маска обязательно упадет, и истинные чувства станут очевидны. Тогда начнутся эмоциональные качели. Сегодня он проявляет горячий интерес, а завтра полностью исчезает, словно его и не было. Сегодня он рядом, а завтра пропадает с радаров, словно исчезает в никуда. Такому человеку трудно поддерживать стабильность, и его поведение постоянно меняется. В отличие от этого, по-настоящему вовлеченный мужчина показывает последовательность в своих действиях и поведении. Его энергия, интерес и внимание остаются стабильными и неизменными на протяжении долгого времени. Это вовсе не означает, что отношения обязательно будут скучными или монотонными. Наоборот, стабильность в чувствах создает фундамент для уверенного и гармоничного развития. Вы не будете просыпаться каждое утро с мыслями типа «А любит ли он меня сегодня?», потому что его поведение будет подтверждать это снова и снова. Вы сможете понять суть происходящего, если внимательно прислушаетесь к своему внутреннему состоянию. В вашей жизни, если есть мужчина, который последовательно показывает эти 8 признаков, то стоит осознавать, насколько такая редкая встреча – это настоящее чудо. Ведь подобный мужчина – это не просто человек, с которым можно провести время. Это тот самый резонанс на уровне души, та встреча с бессознательным «я», о которой говорил великий психолог Карл Юнг. Именно такие связи бывают очень редкими и ценными, их нужно уметь замечать и бережно хранить. Поэтому, если вы заметили у мужчины проявление всех этих признаков, не стоит недооценивать значение этого совпадения. Ведь подобное встречается далеко не каждый день, а зачастую и очень редко. Понимание и признание этого – уже большой шаг навстречу более глубоким отношениям и внутреннему развитию. Важно ценить такие моменты, ведь они могут стать началом чего-то по-настоящему важного и искреннего. А сейчас, перед тем, как мы попрощаемся, я прошу вас сделать один маленький, но очень важный шаг. Не спешите сразу же закрывать это окно и забывать о сказанном. Остановитесь на мгновение, нажмите на кнопку паузы и, не прилагая усилий, без всяких лишних притворств или попыток казаться умнее или лучше, просто выразите в комментариях свои чувства. Расскажите, что именно вы почувствовали во время этого разбора. Какое из озвученных открытий стало для вас самым важным? Может быть, вы узнали в каком-то человеке эти признаки, или наоборот поняли, что вас водили за нос и ваши ожидания не совпадали с реальностью. Мы ни в коем случае не осудим вас за искренность, ведь это пространство, место честности, где каждый может быть собой, без масок и притворства. Это знание одновременно накладывает на вас и ответственность. Если вы видите, что мужчина откровенно делится с вами своими чувствами, показывает уязвимость и преданность, а вы в ответ начинаете ставить стены, основанные на старых обидах и страхах, вы рискуете потерять ту самую драгоценную, настоящая ценность которой заключается в искренности и доверии. Ведь настоящие отношения – это не игра, а совместный танец двух людей, которые готовы снять свои доспехи, оставить за спиной все маски и страхи, чтобы понять друг друга по-настоящему. Самое главное, что вы обретаете в этом процессе – это уверенность. Не просто поверхностное ощущение, а непоколебимая вера в свои собственные способности
распознавать истинные чувства и намерения другого человека. Вы начинаете доверять тому, что видите и чувствуете внутри себя, а не только словам или внешним признакам. Это самый ценный и ценообразующий подарок, который можно сделать себе. Именно такая внутренняя уверенность позволяет строить более глубокие и гармоничные отношения, основанные на искренности и взаимном уважении. Благодарим вас за то, что были с нами в этом путешествии по миру человеческих чувств и отношений. Надеемся, что каждый из вас сумеет применить полученные знания в своей жизни и научится видеть и ценить настоящее. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новые глубокие погружения в тайны человеческой природы и души. Пусть ваше сердце всегда будет открыто для настоящего, а вера в любовь и искренность сопровождает вас на пути к счастью и гармонии.